перед тем, как объявить следующего выступающего, я прочту небольшое стихотворение. Я вдруг сегодня осознала, как быстро пробегает год. Нам времени для жизни мало, летим стремительно вперед. Чем ближе мы к своей вершине, тем время движется быстрей. Снобизма нет уж и в помине, ведь мы становимся мудрей. И смысл жизни будто б ясен, весь мир построен на любви. Миг счастья, он всегда прекрасен, поймай его и в нем живи. И в этом радостном стремлении пусть замирает наше время.